На окраине небольшого городка Брансон в штате Теннесси жил человек, которого никто не знал по имени. Его прозвали просто бродяга. Он носил старый поношенный плащ, вечно копался в мусорных баках и, казалось, был безразличен ко всему вокруг. На улицах его стороной обходили, а полицейские неоднократно просили уйти с оживленных мест. Однажды утром на шоссе застряла патрульная машина. Что-то случилось с двигателем, он глох, а приборная панель мигала, будто ей было больно. Два офицера Дэнни Уолкер и Сэм Ривз вышли из машины и начали спорить, не зная, что делать. Связь с участком была нестабильной, а эвакуатор обещал приехать не раньше, чем через час. Именно тогда со стороны пустыря появился он грязный, небритый, с лицом, обожженным солнцем. Его звали Томас Гриффин, но об этом никто не знал. Он тихо подошел, бросил взгляд под капот и в тот момент узнал все, что нужно было знать. Его руки сами потянулись к металлическим деталям, и он начал работать, будто никогда и не забывал, каково это чинить. Офицеры сначала удивленно наблюдали, а потом стали беспокоиться. Они думали, что он просто копается без толку. Но через 20 минут двигатель завелся. Сначала с хрипом, потом ровно, стабильно. Машина снова была готова к работе. Томас ничего не сказал. Он вытер руки о штаны, повернулся и пошел прочь, как будто ничего не произошло. Только позже, уже в участке, один из офицеров вспомнил, где видел это лицо. Несколько лет назад в архиве дела был упомянут Томас Гриффин, механик с золотыми руками, работавший в автосервисе, пока пожар не разрушил все. Тогда он исчез, оставив за собой только слухи. С этого дня в городе его уже не называли бродягой. Его начали узнавать, иногда даже здоровались. Он не искал признания. Просто однажды снова стал тем, кем был всегда, мастером, который просто делает свое дело. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.